Мой год закончился, не хочу ходить. Как же не хочется этого. Как бы обхитрить зайца, не пойти ему на Новый год, а буду и только я править еще один годик. Новогоднее время все идет и идет. Наше тигриное племя никуда не уйдет. Эй, чё грустишь, чё ворчишь? Мне очень одиноко, уходит старый год. Ушла моя пора, уж крол сегодня утром слонялся у двора. Привет! Привет! Полосатый, не грусти, все вернется на свои круги. Твое время вновь придет, и по-новому начнется год. Ну ладно. Ну что, успокоился тигр? Пусть правит заяц. Уж через 12 лет и приду я. Здрасте, здрасте. С Новым годом вас! С Новым годом!